День добрый, мои дорогие. Вас приветствует Колобок из Одессы. Ну что, поклонники Одессы и тот, кто ее любит, помнит и равнодушен к ней, вынужден вас огорчить, Ту Одессы уже нет. Разбомбили окончательно. Неравнодушные адекватные одесситы потер посчитали потери за три года конфликта. Так вот, потери, друзья мои, составили больше 50%. Большую часть разбомбили, что не уничтожили ракетами, дронами и осколками ПВО. То турбопатриоты снесли, на примере памятника и Екатерину, Пушкину, ну короче, там можно много-много-много. А что они патриоты снесли, друзья мои, то Горсовет переименовал. И от Одессы, по сути, осталось рожки до ножки. И вот по последним прилетам привоза уже нет, друзья мои. И лично мне кажется, такое мнение: что они это делают целенаправленно. Они специально завозят свое оборудование в какие-то места. Потом в Россию летит наводка и информации туда прилетают ракету. Все. И ну, во всем виноват медведь. Но повторюсь, мне кажется, они специально это все делают и завозят туда. Вот, дорогие мои кадры привоза сразу после прилетов. А привоз, по сути, как и дюк -де как и памятник Пушкину и Екатерину, это был символ Одессы. Почему был Да Потому что ничего уже там и не осталось. И даже власти понимали, что привоз это символ той старой Одессы, но не могли с ним ничего сделать, так вот, как уничтожить, как памятник Екатерине. И вот теперь эти осколки сыграли им на руку, и все, друзья. По большому счету, там можно было бы теоретически даже что-то отстоить, но нет, друзья снесут, перестроят, реконструируют и, что самое важное, переназовут. Вот их цель, чтобы забыли люди про привоз, про Одессу в целом и про ее прошлое и историю. Был привоз, станет Степановск или городской рынок Степана. Одессу собираются переименовать на полном серьезе в Цюрюпицк, друзья мои. Да, а это будет рынок Степана. Сало, цибулю, приезжие одесситы смогут купить на рынку у Степана. Но ну, привоз, друзья мои, это только цветочки. Чуть позже мы доберемся, я вам расскажу про остальные разрушения по всему городу. Ну, что больше всего за оби... обидно, друзья мои, за привоз, там даже на сегодняшний день оставалась максимальная концентрация адекватных одесситов. Именно там. Это вам не глобальные сети супермаркетов и купермаркетов. Именно туда бабушки, старые одесситки, которые строили этот город, строили потомкам, а досталось подонкам. Именно туда они еще приносят свои какие-то сливы, абрикоски, зелень, лучок, чесночок. Ну, друзья мои, это именно вот эти бабушки, это представители национальной угрозы Украине. Вот так. Мало того, что они мову не знают и Степана не почитают, а еще и не танцуют и на шпагат не седают. Так это вообще представители советской эпохи. И они знают слишком много. Следующая молодежь, вот это поколение тиктокеров, столько знать не будет и не должно знать и помнить наше великое и славное прошлое. Как из пепла и руин за в 45-м году за несколько лет исключительно на народном энтузиазме мы отстроили и в космос полетели. Не-не-не, это явно такая информация не для следующего поколения. Уже в этой книге написано, что Владимир и у отчество его и Иисусович. А в следующей они вообще напишут там, я не знаю, средневековье. Кендаль в серый правил на Украине. Вот так. Чтобы вы понимали расклад сейчас в Одессе, 70 на 30. Да-да, та же самая пропорция 70 на 30. 70 это новые и приезжие, а 30 это старые. В основном пожилые друзья. И основная масса адекватных здрыснула давно и перекрестилась. Вот это уже давно, не Одесса, а какой-то чи Мухасранск. Ну или Залуподрюбинск, Чистепаневка. Короче, патриоты на выдумке гораздо и новая... Имя Одессе они выберут методом голосования в ТикТоке. Вот как-то так. Именно так сейчас в этой стране принимаются решения. Лайки и обзоры. Вот именно так. Так вот про водораздел в Одессе 70 на 30. 70% вот си нови Одесситы, которые приехали после 2014 року. Они даже с аплодисментами встречают. Метод того привоза и вообще ЖД-вокзала надо сбить на надпись на, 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 на русском. Там уже звезду, кстати, сбили. Теперь надпись собьют. Они никогда не понимали этот привоз, не знали и утруждаться с себя изучением каких-то исторических фактов. Они не то, что не хотели, не могли. Мозжачок сморщенный из-за частого употребления веществ. И вот поэтому максимальная концентрация адекватных одесситов тасовалась там. Ну вот как-то так сложилось, друзья, мы исторически за последние пару лет. Вот туда они шли, покупали натуральные продукты, не химическую, а фуфло вот это. И там себе пытались общаться. Да, безусловно, была вжимовая мова и там. И Степан развивался с флагами там, по администрации приветствовала. Но тем не менее, это был адекватный островок для адекватных людей. И теперь его нет. А остальная масса, 70%, за которую я говорю. Ведь они тушуются в Аркадии, друзья мои. Дискотеки, быкотеки, порнотеки, все. Там городские пляжи заминированные, приватизировали, устроили там именно сцены, трибуны, шестые пилоны для стриптиза и все весь шабаш там. Каждый вечер дискотеки, концерты. Причем обратите внимание, Медведь как-то туда не стреляет. Но вот как-то нет, ни разу, никогда. И именно поэтому новые одесситы радуются життю. Бо гроши в них есть. Ну а как вы хотели? Вот волонтерят, те мародерят, те что-то химичат, те в колл-центрах, те клубнику крышуют, а те именно распродают свою заразную клубнику. Поэтому у них на гроши есть. А адекватные одесситы, друзья мои, сидят по хатам, по квартирам и передвигаются ночью перепешками. Да и уже и ночью стало опасно передвигаться, по соседи сдают. И именно эти тихари сидят под подъездом и принимают. И уже причем, если раньше, это мне пацаны сейчас рассказывают, если раньше я выглядывал в окно, ну я видел, говорит, я видел эту полицейскую машину, либо буст цк, и было сразу понятно. Сейчас нет. Сейчас это волонтеры это ЦК, друзья. Они сидят в своей личной какой-то там машинке, имеют на тебя фоторобот и ориентировку, плюс сосед свякнет смс-ку, скинет, и все, и тебя подошли два юнца, скрутили, сбили с ног, запшикали газом, в баране ров скрутили и на место комбинатор везли. Вот так нынче дела в Одессе делаются. С ПВО тоже непонятная ситуация, как-то оно работает выборочно. По траектории полета этих всех рук, дронов они понимают, куда летит. И некоторые объекты они дают долететь, а некоторые, друзья мои, они успешно сбивают. Ну вот и получается, что мы имеем такую картину, что в Одессе практически того ПВО и нема. Какие-то именно гуцулы с Бердана, с балконов Кадоров сбивают эти дроны. И оно практически всегда везде и долетает. Порт постоянно под напряжением, город, архитектура, памятники, привоз на этот раз. В прошлый раз седьмой километр, куча жилых домов. Ну именно все. Киев захищаем. Вот так. Ну а для понимания, друзья мои, масштабов разрушения, вон, полюбуйтесь, после атаки дронов в Одессе повреждены жилые дома, магазины, тренажерные залы, склады, коммунальные объекты. Ну, ну вот как-то так, друзья мои. И посмотрите, как рушатся мифы, да, три года нам втирали, что вот эти все даже маломальские разрешения, это им разрушение, это именно из-за прямого попадания медвежьей метве... баллистики, а по сути местные жители говорили, что, что они там на месте находили осколки ПВО. И вот сейчас, друзья мои, вон, полюбуйтесь на дом. Вот тут видно, что дрон туда попал. Вон какие повреждения. Они вот эти, то, что они нам втирали три года, что вам. Они все Вот они все сбили. И судя по вот этим фотографиям, мы видим, что когда оно летит и попадает, то там существенный ущерб. Именно дом наспас. Вот так. Таких три попадания, там дом, дом сложится. Ну, лага не сложится, это вам не новострой, это старая советская школа. Ну, вот как-то так. Сталинги до Хрущевки строили на совесть. Это напомнило мне ситуацию с тем страшным последним землетрясением в Турции, когда там именно масштабы были катастрофические. Наши русские туристы, мне лично мой знакомый рассказал, говорит, я проезжал из этого дома, а почти весь дом осыпался, а фрагмент фундамента остался. Говорит, я смотрю, а фундамент из навоза козьего и, и бамбука. Ну, не бамбука, а бузины. Представьте, фундамент многоэтажки из бамбука и бузины. Вот вам архитектура Турции и строительные стандарты. Это многие сейчас туда ездят лечить зубы и делать операции. Мне уже рассказывали, как они делают. Вот такими же методами из гамной палок ставят себе два передних крысца. Это я про прочность этих одесских сталинок, хрущевок и малосемеек. И вот опять одесситы пишут мне письма и сообщают, что за три года пострадали исключительно и именно, вы понимаете, Одесса таки тоже делится на райончики. Райончики, где живут русскоговорящие, простолюдины, рабочие люди, это такие, как я, по сути, это Молдаванка и вот все эти окружности. И есть там всякие савиньончики, там местные рублевочки на возвышенности, на окраине города, где живет элита. И вот, друзья, мы вот все три года летит именно. Как вы думаете, куда? <laughs> в какие райончики летит? <laughs> ну, понятно, про, по работягам русскоговорящим. Вот какая-то такая правда в Одессе. И та же самая ситуация с выборочным движением маршрутов э, ТЦК. Да? Вы что думаете, они в элитные районы заезжают? Или они заезжают к тем в тем бизнес-центрам, из которых по десятке колл-центров стоит? Да, конечно же, нет. Там работают какие украинцы. Волны приносят пользу, то есть так, ослабляют медведя, медведя и пополняют черную казну. Нет, они ездят исключительно по проходным каких-то заводов, оставшихся и портов, хватать этих русскоговорящих работяг. Вот такая правда, друзья мои. Он полюбуйтесь. ЖК Альтаир, практически самый центр Одессы, после ночной атаки. Посмотрите именно какие повреждения. Кстати, кто заметил такую. Как, э Закономерность практически на всех фото и отчетах после прилета фигурируют фотография мэра и его приближенных. Он приближа, приезжает со своими фотографами, и когда речь заходит там эти все местные жители чинить, да нет, какой чинить? Фотографуватися, ось так. Но ну, а если посмотреть глобально, то вот этот весь миф про вялого медведя, что у него там уже запускать нечего, что все ракеты ракеты позаканчивались, и они вообще не вылетают из тех пусковых установок и шах, потому что там все это советское мракобесие, оно все закончилось и заржавело. Вот, вот, вот где эти люди, кто тут чесал, вот это все? Где эти люди, которые чесали это все, посмотрите три года, как они уже нарастили масштабы атак настолько, друзья мои, посмотрите, как оно летит и шести. По тысяче штук вылетают за раз с разных точек. Тут уже, да это немецкий вот этот генерал с интересным лицом же заявил, что никакие патриоты не помогут. Когда летит тысяча беспилотников, еще и с этой стратегией, что там какая-то матка, какая-то срадка. Летит вот эта срадка, высылает сырунят каких-то. Короче, непонятно, но интересно. Он говорит, ну это, это нецелесообразно. Тот дрон стоит 20-30 тысяч баксов, а эта ракета ПВО залп стоит что-то там 5 миллионов евро или 15. Ну, короче, уже даже пунктосфер возмущается. Они возмущаются, что медведь не по правилам играет. Вы понимаете, в чем речь? И вот повторюсь, миф про вялого медведя. Все вы помните эту спецоперацию паутина. Когда енот укусил медведя за это волосатое яйцо. Оно настолько волосатое, что эти два острых маленьких зубика особо и до яйца не достали. Но тем не менее, этот укус по Крымскому мосту, вот эти пару мостов в глубине страны, плюс та фура открылась, именно дроны вылетели. Ну, суще... ущерб несущественный как же по аэродрому, да, сколько там стояло? 147, но если память не изменяет истребители, они заявили, что сразу 147 стояло, а они 257 уничтожили. А потом, опять же, по фоткам европейских спутников увидели, что 12 или 15 повреждено, и то не фонально, и не фитально, не фатально. И вот все, конечно, радствовали, злорадствовали, а медведь типа вялый, вялый, и где ответка? Ждали ответку на следующую ночь. А вот она, друзья мои. Вы сейчас ее не заметили? Вы еще логику этих самбистов не поняли? Вот вам ответка за паутин. Медленно, не спеша. Но сначала начинало 60 дронов они запускали, потом 160, потом, помню, был рекорд 260, потом 460, у всех был шок. Да как это так? Запустить одновременно. А сейчас 1000, друзья мои. А знаете, что говорят? Да понятно, они Маргарита, Киселев и Соловьев. Что говорят генералы Буддесфера и, и НАТО? Что медведи. В скором и в ближайшем будущем смогут выпускать по 2000 дронов по нам. Как вам такая цифра, друзья мои? Ну, главное, что главное, главное? Зато главное на мирные переговоры в Стамбуле приехать в кепке и в белых красотках. И тогда успех дипломатии украинской обеспечен. Вот так. Сразу репарации увеличатся в два раза. И сразу капитуляция медведя. Вот так. Вот такие методы. А взять тех же киевлян, друзья мои. Взять тех же киевлян, как они радовались, как они скакали. Ведь концентрация турбопатриотов там максимально велика. И что сейчас, друзья мои, тревоги по 10 часов. Они уже, блин, неделями спят в том метро. Они уже дерутся и грызутся там за то место обостанное возле угла на матрасе. Вот так вот. За это в 2014 году вы затевали всю эту катавасию. Чтобы вот так вот жить и до этого страну довести. Вопрос открыт, друзья мои. Вы полюбуйтесь, как Киев живет. Вот это все атаки на Киев. Раз. Полностью там по 15 дома пообрушивались, там тех жертв, ну, там уже на десятки идет. Полностью. Ну, вот посмотрите, вот это Киев в огне, в дыму, все. Но, друзья мои, что мы понимаем и видим, что практически все основные СМИ обходят мимо эти, эти новости. Лучше рассказать, что там где-то в Караганде потоп, и какая-то бомжиха утонула в луже. Вот так. И поржать, и позлорадствовать, и потом поскакать. Поскакать часа два именно, поскакать, потом сесть на спагат, сделать присоску, сделать заднее сальто, и еще раз поскакать. Вот так. Так само с этими последними протестами, да, то, что люди вышли на улицы. <с> тоже, тоже очень интересно, друзья мои. С этими людьми и с этими протестами очень очень интересно. Когда отобрали свободу слова, люди молчали, да. Козак мовчав. Отобрали право на посещение церквей, мовчав. Национализировали или закрыли критискующие власть СМИ, мовчали. С могилы деда сорвали звезду, а потом и вовсе разрушили могилу. Мовчав, козак, мовчав чуб часа. Закрыли границу, обирают налогами. Молчав то яйцо часа. Насильно забрали сына, мужа, брата на войну, и он не вернулся. Еще и признали каким-то пьяным дезертиром, чтобы не, не, выплачивать деньги на содержание его семьи и детей. Тоже молчал. Ну, по, всем всему молчать. Да и казак молчал. Смотрят по телевизору расследования о военных и ментах, которые обогатились на десятки миллионов долларов. Тоже молчал. Возможно, это китайский фейк. Это все медведь, Роба. Фейк, фейк, фейк. Не верю, не вірю, не вірю. Слава нации, и мы вильны. Вот так. Полномочия практически всей власти закончились. Но Конституционный суд и Козак мовчить. Отдали землю все, что в ней и на ней американцам, тоже Козак мовчит. Запретили слушать Жванецкого, Высоцкого кино, смотреть любимые фильмы и книги детства сожгли на костре, тоже мовчит. Пиксели запинали насмерть очелитного инвалида, а тоже Козак мовчит, это тоже неправда, потому так притула казав. Це все і все, це все медведь. Медведь бреше. Це і китайські ось, чати GPT щось монтують та фабрикують. Це все бред. П'ять тиждень тому соби повністю поменяли все правительство, кабінети міністрів, не об'яснив причини і зачем, і для яких целей. Теж козак мовчить. Чому мовчить, бо нічого не розуміє. це слишком сложно. Поставили Конституцію на паузу, та козак теж мовчить. Це щось таке сложне слово. Конституція, непонятно. Но, друзья мои, как только Набу, это тот орган, который вообще никакого отношения не имеет к жизни обычных грантов, граждан, подчинили также назначаемому новому прокурору, вышли. Вышли как по команде, специально обученные люди с флагами, все, жены молчать, уже кричать, гоньбат, скачут снова, снова скачут. Снова задняя сарта, снова присоска, снова кобзар, дайся украинка. Ну вот так, друзья. Мои. Вот такая действительность и реальность. Мирный знанку, как говорит Колобок. Мы вильни, друзья мои, да, в ведрозу Свобода от ума И дошло уже до того, что даже патриоты, Особо, которые подсняли кастрюлю Возможно, которые меня смотрят, валят с этой страны Валят и детей вывозят, чтоб никогда Про нее уже не вспоминать Почему? Да потому что, посмотрите, на последняя новость Из Днепра, я публиковал в своем телеграм-канале Колобок из Одессы Какая-то женщина пришла, блин, кассирша АТБ Снять какую-то зарплату в 200 долларов с банкомата По Подбежал 13-летний юноша с ножом и нема женщины, друзья мои Вырвал карточку, грош и убежал Словили 14-летний юноша, друзья мои ну, Вот так, такие нравы, вот такие вещи происходят Я не знаю, это именно деградация Это регресс, это не прогресс Поэтому как-то так, друзья мои Одесса, а что Одесса? Одесса останется в нашей памяти В чьей нашей? Да, в тех процентов 20 людей, таких как я Которые помнят ее, любили, были там, родились там, жили там Уже нет той Одессы Все, закончилось Теперь Цюрюпинск, чи Степаневск. Вот так а лучше всего, друзья мои, Демьяневск. Да, да, да. Потому что самые бурные обсуждения, которые сейчас происходят среди новых одесситов, это снести этот именно ненавистный памятник Пушкину. Высоцкому снесли, Екатерину снесли, сейчас Пушкину, а следующего они запрограммировали Тюка де Ришелье и Воронцов. Да, забыть вообще эту Одессу. Так вот снести памятник Пушкину и поставить вместо него памятник святому Демьяну, которого, кстати, канонизировать решили тоже. Ну вот так вот живем, друзья мои, как вы хотели. Какие времена, такие герои. <laughs> Степанта Степанида. <laughs> Но ну, это так, на национальном уровне. А на местном уровне Демьян. Как-то так, друзья мои. Печально, печально, друзья мои. Кто виноват? Да мы все. Молчали, терпели. Это все же началось, друзья мои, не сейчас, и не три года назад. И даже не в 14 году незалежность вспоминать и без, без бесплатную, когда нам дали, и куда это все шло. Вот эти все мэры, которые были, когда вот эти все преступные авторитеты там стреляли, взрывали, когда чеченцы заезжали лечиться, а потом оставались и переотжимали гор, город, весь и все бизнес. Вспоминайте. Те все современники, что делали? Молчали. Ну вот, друзья, вот это плавное, плавное течение и результат всех этих событий. Как на уровне Одессы, так на уровне страны, да и на уровне всей планеты. Вот такое безумие происходит. Ну, по телевизору вам-то такого не скажут, друзья мои. По телевизору только перемога, контрнаступ, та репарация с пилюцией. А только Колобок может говорить то, о чем другие молчат. Носим и завершим. Обнял.